Пусти ты его, ёптель! Саша! Че, у него справа полосы нету, блядь, долбоёб, а? Он сейчас сюда полезет, сука! Саша, пожалуйста! Ого! Вот эту суку взял и стал. Съебывал. Че, ёбнулся, блядь, тварь? Хера себе. Опа. Давай, дедушка, тише быстрее. Они такие, а что типа случилось? Ты что-то не поехал? Ну, типа, что не уехал до этого? Когда типа мы с машины КамАЗ. А, это, нашел я деньги. Нашел. Сейчас я это съезжу. Ага. Сейчас я съезжу, поставлю и все свободен будет. Ну, давай, кушай. Блять! Ёбаный ты в рот. Сломала? Ёбаный ты в рот, блядь. Чисто поржать. Не помню. Вообще не помню. Помню только последние 3 буквы. Вна. Состав. Ну, оно просто неизвестно. Там поток, это такая вещь, она или поднимается, или не поднимается. Он не может там плохо работать. Ух, нихера себе, блядь.
Капец вообще. Хера себе. Ничего себе! Ленин прилетел-то, Жень.